Знаєте, що мені більше за все подобається у приготуванні кави, мить, коли відчуваєш аромат. Одеса, перлина у моря. Хочемо туди поїхати не просто відпочити, а подивитися щось цікаве. От ми сьогодні говорили про те, що незабаром там почнеться Одеський міжнародний кінофестиваль, а ще раніше там буде тиждень моди в Одесі. У нас в гостях Тетяна Абрамова, керівник модного дому. Доброго ранку вам! Добре утра! А слухайте, до мене такий файлик прийшов, а, який називається Одеса Біч. Одесь, Одеса Узбережжя фешн -вік. Написала, Fashion Week. Ось там написано Holiday Fashion Вік. А Holiday Фешн Вік. Стильне шоу покликане презентувати нові досягнення курортного дрес-коду, Лагідне море, золотаві пляжі, самобутні колекції провідних талановитих дизайнерів, колоритна публіка. Ось успішні складові єдиного. В центральній Європі холди фашин вік. Слухайте, нам чесно кажучи, на лазурному узбережжі дещо подібне теж проводиться, наприклад, або в інших містах. Ну, чим воно відрізнятиметься, від Ні, Ну чим ми хуже від лазурного берега. Молодець. Молодець, Тетяна. Так, тепер подобається. Ну, во-первых, Holiday Fashion Week це, мабуть, эм... классный такой проект, когда, чтобы мы не забывали о том, что у нас два раза в год есть сезоны моды, есть Ukraine Fashion Week, где все именитые и молодые дизайнеры показывают традиционные сезонные коллекции, то шесть лет к ряду уже на берегах Южной Пальмиры проходит Holiday Fashion Week, когда вы можете построить круизную коллекцию. Ну, так, чтобы вам уже, когда вы хотите путешествовать, поменять гардероб, что-то освежить, то, пожалуйста, летом на берега Черного моря крыс. Но вообще-то круизные коллекции, они... Да, да, это красивая картинка, вы показываете, потому что сегодня будет разыгрывать... О, те, ты, это вы... я уже сказала, что это раніше времени, вы... да? Да нет, <свят> вы просто подвелись за мене, на правах газдыни Ви так працюєте, тому я вирішила немножко Ой, вам помочь. Ой, дякую, тогда я пішов. 4-9-4-11-9-4, код места Киева 044, мережа Facebook, сніданок с 1 плюс 1. А Тетяна Абрамова принесла власне оце запрошение, и вы можете той колорит відчути, про який вона зараз каже. Отже, якщо у нас есть звонок, давайте возьмем. А кого, яка маєте Такий аромат можно назвать и тільки аромусомытовый. Отже, кто там будет представлять? Ну, начнем моды? с того, что, конечно, это круизная коллекция, так. которая показывает как молодые дизайнеры, так, так и уже не дуже. побоюсь, этого слова именитые бренды. А. И, конечно, это очень хорошая почва, почва и хороший такой плацдарм для начинающих завоевывать модный олимп и для тех, которые уже хотят утвердить свое место, заслуженное. Поэтому Помимо того, что будет обалденно темпераментная и классная горячая южная публика, которая очень любит моду и умеет ее ценить. И, конечно, как бизнес-проект. Так, а теперь это Там будут эксперты моды. Но опомнитесь, там среди модных людей можно, но мы же тоже хотим быть модными. То что нужно одеваться? Что вы рекомендуете? Вы знаете, вообще сейчас настолько демократичная мода. И когда мы говорим о модных трендах сезона, то здесь, наверное, настолько большой размах трендов, что независимо от вашего возраста, вашей комплекции, но желание быть модным и блеска в глазах, вы всегда найдете То -то тот тренд, который вам подходит. Обмежень немае. Нет. Они они ваговые. Есть, конечно, okay. какие-то глобальные тренды, которые пересекаются у всех дизайнеров. Да, мы можем говорить, это ретро, это геометричность, это декоративные узоры флористические. Но, тем не менее, если вы оденете или мини, или макси, но у вас будет классное настроение, вы будете себя нести, вы будете в тренде. Можно взвынуть э, увагу особо на вас? Вы сейчас в тренде, э, чем ну, просто -то в том, я... что вам зручно? Ну, вообще-то я я одеваю только одежду своего дома моды. І, звісно, в тренді, тому що одне з напрямків колекції, яке ми делали, це не переходи, нікогда не виходяще з моди, це етнотема. Ох, я таких слів навчився. В тренді, не в тренді. <свят> Люди, головне, щоб ви зручно себе відчували і щасливими. А ще щасливішими будете, коли потрапите на це дійство. Тетяна Абрамова, запрошую. Вас. Доброго ранку. вам. Алло. Алло, здравствуйте. Доброго. Здравствуйте. Можна вас запитати, як вас звуть? Мене звати Ірина. А ви трендована людина, Ірина? Вибачте. Ну, стараюсь. Молодец, питание. Это звучит как комплимент. Звісно, конечно. Алло, да, питание. Алло. Да, да, Алло. да. Алло. А скажите, пожалуйста, какие в этом году летом вот будут модные цвета? Ну, вообще, конечно, дизайнеры предлагают больше и как яркие, насыщенные цвета. Вот вы, наверное, на улицах видели, очень много сейчас девушки одевают яркие плессированные юбки, да. Но в то же время мы когда говорим о том, что это и какой-то ретро-стиль, возвращение к 60-м, и это может быть какая-то воздушность в силуэтах. То есть, в принципе, если говорить четко и коротко, да, то основные какие-то тренды. Это у нас получается чуть возвращение к 60-м. Это ретро-стиль. Потом мы говорим о том, что у нас предполагаются геометричные какие-то узоры. Вот, например, мы сегодня покажем Зараз покажем. Часть. Но перед тем, мои мы милая моя, мила моя свиты, ясень, свиты. Вам будет свидеть в Одессе. Одесса Холиде Фэшн Вик на вас. А мы готовим каву. Насчет сбратися с думками. Розмове можно... Пани Тетяну, да. можно вам Да, а, у вас очень невероятно неудобный диван. А тут кличко. Ну, как садишься, так уже и потом работать невозможно. Да Та там еще можно Пані Тетяна, а, у нас дуже за мало часу, але вы пришли со своими а, колежанками, моделями, девчатами. Вони, как то кажуть, в тому, в чем вы порадите а, показать себе это маленькая, -маленькая часть на нашей коллекции. Да, это спасибо большое, что вы умеете ценить и понимать. Ла -ла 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 -ла. И нам очень приятно. Так, Утро надо начинать с комплимента. О, но вообще наша коллекция была новейна нашими девочками. У нас невероятно талантливые дизайнеры. Алена Пикуляна Панченко, я не дизайнер. Вот. Но эта коллекция она была навеена грузинской темой, если вы видите. И она просто вот в подтверждение современных трендов. Да? Вот мы говорим о том, что это э, узоры. У нас они не принтованы, у нас они вывязаны. Это наша оригинальность и эксклюзивность, потому что это все вывезано это трикотажное полотно. Симметричные и геометричные узоры, которые располагаются по вертикали. И цвета это должны быть и как яркие цвета, так и, возможно, спокойные, очень сдержанные. А вы продолжите рассказывать, я попрошу девчонок, чтобы они в руси показали себе. Ты первая. Так, Асимметричная, так, так, пишла. пишла Асимметричная пишла. длина, ага. красиво повиливая бедрами. О! Да. Круто! Да. Это очень красивые вообще вещи, потому что крызная коллекция, помимо отдыха, она предполагает. Все-таки отдых не только пляжный сезон, но это вечерние какие-то выходы, нарядные. Поэтому, конечно, в нашей коллекции больше как-то она сфокусирована именно на такие больше нарядные аспекты. Це, по-перше, кондиціонування, провітрює, все там Вітери, Звісно, статія. дуже комфортно, дуже удобно, не стісняє дві життя. Вже <реш> це знає. 4-9, 14-94, міста Києва на 4 ви можете встигнути ще взяти дзвінок. Скажіть, будь ласка, відхилення від того, що ви розказали, можливі і в який бік? Слушайте, можливі і можливі совершенно По-перше, колекція у нас предполагають 25. Луков, но это модное слово. 25 Что двадцать это... один образов в английском мы владеем. Мы все немножко а, лук, знаем. А лукавитися. Да, да uh -huh. и поэтому, когда мы говорим о коллекции, она предполагает очень э, такой большой uh -huh. спектр. Mm -hmm. одежды. Поэтому, естественно, когда нам надо было выбрать две единицы, ну понятно, что на ну, две они не могут отразить всю коллекцию. Поэтому это так для того, чтобы какая-то был такой крючок, чтобы зрители. Я понравилось. Я понимаю, а, а пани Тетяна, ну, ну, знаете, вот Лито хочется девчат побачить такими, каких на, народила матинка природа, так, але с за певной загадкой. Без уже, десять утра, не Руслан, не, нельзя. А, это по мини, мини, похоже. Вже, мини, уже не в моде, будет, потому что девчата в максе. Будет, будет, будет. Мы начинаем з міні а закінчуймо Максі. А вот здесь у вас, О! смотрите і міні і Максі, все в одному фасоні. Так, дівчата, беріть мене за руки, а я вас. А чи не, а, я віддягаюсь в мережі магазинів гранді фірми, тепер ще буду одягатися в домі моди Тетяни Абрамової, тільки в рито, да. рито же? А, не нет, знаю. Ні. Нет, розробка і виготовлення трикотажної одягу. Добре. Ми прийшли готувати сніданок з 1 плюс 1 вже завтра. Дивіться нас. Будьте счастливы. Спасибо, хорошего настроения. Лай, ла лай, ла